С вами, как обычно, я, Денис. И сегодня мы поиграем в игру под названием Метель. И сегодня я вам покажу, как получить вот эту маску кролика. Итак, давайте начнем. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться до... Так, сейчас я вам покажу. Нет. Почему, как только я начинаю снимать видео, реклама? Так, вот, распавнились. Берем отмычку. Нужно выбираться отсюда. Так. Нужно найти молоток. Где молоток? Нам молоток нужен. Вот тут нету, что ли? Где молоток? А, да, точно. Вот. Забыл совсем. Нет. Какого черта? Так, быстрее, быстрее, быстрее. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, сейчас он идет. Давай, уходи быстрее. А? Что стал? Иди. Так, погоди-ка. Ничего не было. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Теперь нам нужен пароль. Так. 5, 2, 0, 4. 5, 2, 0, 4. Вроде бы. Всегда одинаковый пароль. Тут это... Сказка вот в этом. Тут. Сейчас кирку. Так. Вот тут собираем кирку. Черт. Кто это там шумит? Мало времени. Успел. Так. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все так. Иди. Видимо, показалось. Так. Угу. Так, нам нужно
Где предмет? Эй, где предмет? Это есть? Почему я не могу металлу разрушить? Вот, нам нужно попасть туда, и там будет лежать. Ладно, давайте сейчас посмотрим рекламку. Великое искусство очарует каждого. Выиграйте билет в Большой театр на Тинькофф.ру. Встречаемся в Большом. Тинькофф. Вот. Двигайся на... Так, вот. Замените рукоятку. Так. Берем. Берем. Гаечник. Так, отвинчиваем болты. На кровать не залазь, слышали? Да, На кровать да. там чистая. Так. Если еще лежать будешь? Че? Лежать еще будешь? И то. Дай мне снять видео. Твою же мать. Так. Никого нет. И ничего. Быстрей. Иди быстрее. Все, сейчас он принесет инструментальный ящик. Вот этот ящик. И мы сможем пройти игру. Давай, все, иди. Принес нам ящик, иди. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Так. Видимо, показалось. Можем открываться. Побежали. Отвечаем болты. И тут у нас будет болторез. Так. Перекусываем цепочку. Тут у нас рейс. Так, осталось только найти засов. А где он? Может, тут? Нет, почему? Кстати, где он? Где? Да нету. Может, ладно, давайте посмотрим рекламу. Я просто не могу найти засов. То есть ты сказал, когда ты успел взять рычаг? Еще давно. Так. Давай рекламу, проходи быстрей. А вот, блин. Вот этот засов. Все, мы можем проходить игру. Ставим засов.
Подаем вниз сегодня. Дверь открыта. Черт! Что это за шум? Все. И сейчас мы можем сбежать. Давай, давай, иди. Давай, давай, быстрее. Я Софу уже держит. Ну, живо, открывай дверь. Давай, быстрее, быстрее. Ну. Кирку и разбиваем тут стену. Где ты, черт возьми? Нет, не сюда. Убираемся, угадайте игру. Правильно. На улице. Это все равно еще дом. Вон он тут стоит там. Так. И вот за этой дверью находится Машка. Пароль расположен там, тут и на башне. А с вами был я, Денис. Так, давайте копните в игру лучше. Так. Нет, на другую сторону. Так, ищем канализацию. Все. Так. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчики и всем пока-пока.